Мультиблог Хрюни Муни. Хрю, хрю. Мы тут, ребята, погуляли, покушали, так что пошевелиться трудно. В общем, у нас активный отдых на природе. Ням-ням-ням-ням-ням. Как я нахрюкался. Хрю-хрю от удовольствия. Спасибо, мама. Да, мама, спасибо большое, было очень вкусно. Да, спасибо. Вот теперь я сытый папа. На здоровье, мои дорогие. Ну вот, хорошо покушали, а теперь за дело. Собираемся в поход. Да, верно. Теперь 30 минут на сборы. Берем все, что нам понадобится. Каждый свой рюкзак. О, ребята, привет! Вы слышали? Мы сейчас собираемся идти в поход, в лес, отдыхать. Будет здорово, вот увидите. Так, все в сборе. Только Джордж, как обычно, опаздывает. Меня это уже не удивляет. Да нет, вот он уже идет. А вот и я. Ого, какой большой рюкзак, мистер Макс. Это фантастика. Интересно, и кого понесет этот рюкзак? О, если бы Джордж. Этот рюкзак не меня понесет, а я его. Мама набрала столько необходимого. И это всего лишь на полдня. Ну вот, а теперь все в сборе. Отправляемся в дорогу. Пошли. Ну как, Машенька, здорово мы наигрались и нагулялись. Да, мама, это было здорово. Джордж, ты слышишь, кто-то рычит, я боюсь. Киндер, не бойся. Это, похоже, папа храпит. А я думаю, почему вокруг не слышно ни птичек, никого? Оказывается, это папа распугал всех своим храпом. А что? Я что-то пропустил? Будем кушать, я уже на месте. Папа, это называется, мы пришли на природу активно отдыхать? А я и не расслаблялся. Я очень интенсивно, глубоко и активно спал. Ну ладненько, давайте теперь перекусим. Ой, я так нахрюкалась.
что едва могу пошевелиться. Ага, Маша. А это идея. Может, не пойдем домой? А теперь вкусный сюрприз для послушных деток. Эти вкусняшки может кушать только тот, кто всегда во всем слушается маму, кто не спорит с ней и делает все, что она попросит. Уже, папа, придется эти вкусняшки есть только тебе одному. Ну я же пошутил, детки. Кушайте, кушайте. Да мы тоже пошутили, папа. Так, на сборы 20 минут и идем домой. Ой, какой рюкзак все-таки тяжелый. А мне казалось, на обратной дороге он будет легче. Это, наверное, киндер у тебя в рюкзаке сидит. Киндер, говоришь? Киндер? А где Киндер? Точно, где он? Ой, точно, а где киндер? Неужели он потерялся по дороге? Все, оставайтесь здесь, я побежал его искать. Киндер! Ау! Малыш, ты где? Вы уже пришли домой? Здорово. Киндер, малыш, а мы думали, ты потерялся. Папа побежал тебя искать. Киндер, из-за тебя у нашего папы активный отдых продолжается. Самое главное, что наш малыш Киндер нашелся. А я сейчас позвоню, и папа прибежит назад. Ему это полезно. Кстати, пока мы ждем папу, я вам скажу, что это второй мультик, созданный по идее наших зрителей. А это имя автора идеи для сценария этого мультика. Ребята, если вы желаете тоже, чтобы по вашему сценарию сняли мультик, то пишите нам ваши предложения на этот адрес. Чем интересней и подробнее будет ваш сценарий, тем больше шансов, что по вашему сценарию будет создан мультик. Ждем ваших предложений. До скорой встречи, дорогие друзья! Не забудьте нас рекомендовать друзьям. Обязательно